Красава. Ух ты! Хороша шусь. Красава. Тихо, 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 тихо. Тихо. Вторые выстрелы. Ах ты, ёханый мамай. Дела хорошо. Давай. Друзья, всем привет! С вами Фартовые Рыбалки. Сегодня мы приехали нашей дружной компанией. Приехали, вот еще Виталий Иванович подходит. Приехали на Кременчугское водохранилище. Давно здесь не были лет 7, наверное. Но вот сегодня приехали посмотреть, какая здесь обстановочка. Ну и заодно как бы отдохнуть и половить рыбки. Поэтому смотрим нашу рыбалочку, ставим лайки, подписываемся на наш канал, будьте вместе с нами. Так мы фиговенько подобедали, але гарно ходимо на воду. Фонарик, да? Ага. Что-то нам не везет в этом сезоне. Катаемся. Бывали на разных речках, бывали. И ничего, то есть пусто совсем, как-то аж тоскливо становится. Ну, бывали же в прошлом году и позапрошлом году, ну, то шикарные рыбалки были. Сюда пошла тишина. Да, на тебе пошла. Под лодочку. Ух ты, хорошенько шось. А, полторушечка, наверное. Да нет, а двушечка. Красава. Ух ты, хороша шусь. Красава. Тихо, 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 тихо. Чем плохая рыба? Просто замечательная рыбешка, блин. А в этом сезоне вообще, то есть, ну прям досадно, обидно и больно. Ездим, а толку никакого. И по месту выезжаем, и далеко ездим. Не только мы.
6,5. Наши знакомые, друзья тоже все ездят. И из Днепра приезжают, и из Десны приезжают. То есть везде пусто. Хорошая лодка, но тут надо еще спальное место организовать. О, блядь, на корме. Приди. Лягай, блядь. Есть. Сигара пошла. А ты побачили, блядь. Налево. Сам собой разговаривай. Так и знав, что там буде стоять риба. Я ж коли тут стою, дивлюсь, місце жирне, я викидав, кидав. Кидай. Не хапило, так як. Херуєнче. Воно мале, там дрищ був. Акуратно. А в прошлом году мы были на Десне. И вот было и такое. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Красавчик. Алексеич, ты рядом? Да хорошо, что я не отошел. Ага. Красавчик. Ой. Ух ты! Жерех. Хороший жерех. Это устал, он тяжелый. Да не. Ух ты. Да не, щука, щука, щука. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, хороший. Тихо, тихо. Сюда. Сюда. Чем плохой трофейчик? На 5 килограмм щучку вытянули. Прям замечательная рыбка. Ребята, ко всем убедительная просьба. Ставьте лайки. Подписывайтесь на наш канал. Будем рады ответить на все ваши комментарии. Все, ребята, до новых встреч.